Мы заметили, что Чаппи стучит зубами, поэтому решили поехать к стоматологу-ветеринарку. Сначала собаку посмотрели, почистили ей камушек. Так как его было мало, процедура была быстрой и не болезненная. А вот когда стали осматривать Тосю, то потребовался наркоз для чистки зубов, так как камушка у нее оказалось больше, поэтому ее унесли. Через 30-40 минут нам ее уже вынесли, и она блистала своей белоснежной улыбкой. Всю дорогу прижималась к Камиле, а по приезду домой у нее кровоточила десна, но это норма после чистки. И теперь отвечаю на главный вопрос. Чапка стучит зубами, как нам сказали. Это вероятность ее тревожного состояния.